Добрый день, подполковник Васильковский Александр Матвеевич, замкомандира 92-й отдельной механизированной бригады по работе с личным составом. Мы находимся сейчас в городе Счастье, Луганская область. Здесь стоит наша воинская часть. Самое первое, что хочу сказать, мы ведем боевые действия за нашу территорию, за нашу родину, за наши земли, за наш народ. Большое спасибо и низкий поклон я хочу передать всем волонтерам, те, которые нам помогают, те, которые оказывают помощь от самой элементарной и до более глобальной, что касается для обеспечения и ведения боевых действий нашей воинской части. Низкий поклон и большое спасибо. И самое главное, я хочу сказать, что для того, чтобы была победа, чтобы мы выиграли эту войну, чтобы мы забрали обратно то, что мы имеем и то, что у нас взять хотят боями, нам нужно до конца обеспечение, начиная с самого малого. Это обмундирование, зимняя форма, обувь и тому подобное по одной и той причине, что вроде бы как и дают, но оно все изнашивается, потому что нету где стирать, нету как обслуживать и тому подобное. Дальше нам нужны более технические средства. А самое, это нам нужны тепловизоры, дальномеры, ночные прицелы. Нам нужны беспилотники. Это один из самых главных элементов для ведения разведки. Потому что, не зная данных разведки, мы не можем вести качественно боевые действия. Волонтеры, объединяйтесь в одно целое, не мелкими группами, а делайте большие организации и помогайте нам. С помощью вас мы сможем победить в этой войне. Большое спасибо за внимание.